захватывает, на какую высоту вышел International Auto Club. И более того, надо уже привыкать говорить A-Unite Group. Потому что вы видите, какое объединение, какая группа компаний. Это и Швейцария, и Китай, и Корея. Это все единое целое уже нашей большой корпорации. Я думаю, что сотрудничество такое вот плодотворное с разных стран, разных технологий, но объединенной главной идеей помощи людям. С самого начала наша компания была действительно организована людьми для людей. И она так развивается и будет развиваться. Разные будут страны подключаться, разные компании, но это будет кооперация международная. Важно, дорогие друзья, что мы должны понимать, что вот когда ты создаешь организацию и даешь возможность людям управлять всей системой, всем бизнесом, то люди ощущают свою сопричастность ко всему этому. И поэтому, если они переносят все факторы, финансовые, бизнес-факторы в свое управление, это дорогого стоит. Конечно, мы не можем влиять на все в мире в этом. Мы не влияем на погоду, очень слабо влияем на политику, на глобальную экономику. Но, извините, если ты переносишь свое управление, свой контроль, управление временем, доходом, управление командой, это дорогого стоит. К сожалению, большинство людей за пределами этой аудитории все переносят в сферу не своего управления, они работают по найму. И тем самым отдают самое дорогое, что есть в жизни, это личное время для того, чтобы зарабатывать денег. Более того, здоровье отдают, чтобы зарабатывать деньги для того, чтобы жить, а потом тратить деньги, чтобы восстановить свое здоровье. Наша задача – перевести под контроль все ресурсы и как можно жестче этим управлять, для того, чтобы не пользовались олигархи, крупные корпорации нашими деньгами, а мы все обернули бы в свое благо. Наша реальность – это наш выбор. И поэтому, если ты выбираешь быть бедным, ты будешь бедным. Если ты выбираешь успех, ты будешь успешным. Мы сможем выбрать неудачи, и со временем станем неудачником. В клубе у нас есть разные люди. Есть потребители, есть люди, которые наши партнеры, занимаются бизнесом. Есть люди, которых тяготит что-то такое, к чему они привязаны. Например, они до сих пор еще огороды, сады возделывают, занимаются тем, что не приносит ни доходов, ни удовольствия. То у них собака мешает, то кошка сдохла, то что-то еще такое. Это все мешает им бизнес делать. Сделали такой выбор, пусть они за это отвечают. Наша задача – объединить наиболее удачливых, успешных, которые будут продвигать наш бизнес. Поэтому, прежде всего, я хотел бы поговорить о бизнес-философии, и отсюда все идет. Потому что как я отношусь к бизнесу, так он относится ко мне. Наш бизнес, который мы строим, это прежде всего бизнес отношений с людьми, потому что прежде всего мы идем от человека к человеку, от сердца к сердцу. И чем больше любви вы будете проявлять к людям, чем больше вы будете им добра давать, тем больше вам вернется добро в ответ. Если будете враждовать, если будете ругаться, ссориться, агрессию проявлять, так или иначе агрессия вернется к вам назад. Пусть не все добро, которое вы посеяли в мир, вернется к вам, но хоть часть, но все равно вернется. А вот если вы посеяли агрессию, она точно вернется, еще в троекратном, в десятикратном увеличении. Самое важное, то, чем мы занимаемся, не только бизнес-отношений, это еще и правила, настоящие законы. Если ты будешь соблюдать эти правила в бизнесе, ты будешь успешным. Если ты не соблюдаешь, точно будет поражение. И если ты соблюдаешь эти правила, точно появляются долгосрочные доверительные отношения между людьми. Уважение и доверие не купишь, его надо заслужить. Вот мы с вами живем по жизни и рождаемся, и нам уже Бог что-то дает. Это называется врожденные ресурсы. Бог нам дает. Кому-то зрение дал, кому-то не дал, кому-то все дал, и зрение, и слух, и руки, ноги работают, и все, и голова на месте, и ему отведено по жизни 150 лет прожить. Но в процессе жизни он этим не пользуется и не накапливает уже не врожденные, а приобретенные ресурсы. А приобретенные ресурсы – это прежде всего знания, капитал, финансы. Но самые важные из приобретенных ресурсов, вы даже не подозреваете, это даже не деньги и не капитал, а это твой личный бренд, это уважение к тебе, это твой статус в обществе. То есть можно в одну секунду годами накапливать свой авторитет в обществе, и в одну секунду можно все потерять. Поэтому очень важно это понимать, дорожить своим авторитетом и ни в коем случае не заниматься тем, что может подорвать твой авторитет. Вот почему у себя в компании на первое место мы ставим везде всегда риск-менеджмент. Если что-то, любое новое направление может подвергнуть
наш авторитет, авторитет нашего клуба, наше дело какой-то опасности, мы лучше это дело не будем заниматься. Вот всегда мы взвешиваем именно так. То, что мы занимаемся сейчас криптоиндустрией, блокчейн-технологиями, криптовалютой. То есть мы очень взвешенно подошли к этому. Ричард Деллендорф еще 2 года назад мне звонил, говорит, давай заниматься майнингом, давай заниматься тем, давай этим заниматься. Я говорю, ну у нас законодательство в стране еще ни шатка, ни валка, а государство категорически против этого. И как только летом прошлого года начали уже потепление в этих отношениях, а осенью Путин уже дал такой зеленый свет в этой отрасли, и мы срочно начали этим заниматься. Дорогие друзья, можно всю жизнь строить организацию, укреплять авторитет, но за 1 секунду можно потерять его. То есть можно человека за 1 секунду ранить, да, нанести рану, а вылечить практически бывает и не хватает жизни. То есть восстанавливать свой личный авторитет, это приходится годами, а потерять можно в секунду. Следующее, что очень важно, кто идет в бизнес и руководствуется чувствами, тот может потерпеть фиаско. Он обязательно проиграет, потому что бизнес не терпит родственных и дружеских отношений. То есть дружба дружбой, а бизнес – это бизнес. Если ты подключаешь в свой бизнес родственников или друзей, значит отношения с ними, с родственниками, с друзьями должны строиться на бизнес-основе. Это уже партнер, а не твой родственник. Все знают, что у нас большая семья в International Auto Club. Вот только что на сцене пела моя дочь. Вы не представляете, как я горжусь ею. Я тоже стараюсь, я что-то пишу, у меня больше 100 песен, пишу и тексты, и музыку, и как-то коряво пою. Гимн я написал, да, который вы слышали. Но что она творит, я не знаю, как это ей удается, вот как она это все может. Она может и рок петь, и фольклор, и русские народные, и вообще и шансон легко у нее получается, причем такие, я просто в шоке. Вот. И сейчас она живет в Германии, и там у нее удачно складывается вот такая музыкальная карьера. Но самое главное, вы даже не подозреваете, она наш маркетолог в International Auto Club. Евгения, конечно, вы уже видите, знаете, это мой сын, с которым у нас складываются такие действительно рабочие отношения. С него спрос гораздо жестче, чем с любого из вас. Прежде всего, потому что он мой сын. А второе, он еще и очень хороший менеджер. И вот когда он со сцены говорил, что у нас четкое разделение труда, немножко я его подкорректирую. Между прочим, я президент компании и возглавляю совет компании, а это высший руководящий орган, да? Евгений исполнительный орган. Но в любом случае у нас настолько доверительные отношения, я не лезу в мелочи, не лезу вот в какие-то нюансы. Мы на уровне совещания какие-то решаем вопросы. Поэтому, если вы приглашаете в бизнес и приглашаете друзей, родственников, прежде всего, это должны быть бизнес-партнеры. То есть дружба дружбой, а денежки врозь. Не путай друзей с партнерами. Друзья должны быть как друзья, партнеры как партнеры. Если с друзьями начинаешь бизнес, помни, что они теперь уже не друзья, а партнеры. Настоящая дружба сохраняется там, где есть справедливый счет. Я вижу, приходит много людей сюда с недоверием к системе, к тому, что мы делаем, не верят всему. Ну, я понимаю, судьба нанесла там жестокий урок какой-то, да, были какие-то поражения. Поднимите руку, у кого по жизни все было гладко и не было падений. Что, у всех были какие-то падения? Да? Давайте, у кого были какие-то поражения, падения в жизни? У всех. Но это неизбежно, в любом деле неизбежно поражение и падение. У каждого это было, и у меня, и в нашей семье это было, и потери были большие. Но самое главное, знаете, как это все переживали? Конечно, неприятно, когда ты теряешь большие суммы. Суммы иногда такие, что для любого человека шок. У нас были падения, поражения, мы теряли в один день несколько миллионов долларов. Вот такое было. То есть оставались с нуля, вообще ничего не было. Но когда ты понимаешь, что у тебя есть знания, опыт, это наши активы, да, это наш ресурс. Когда у тебя есть друзья, когда у тебя есть команда, которая готова идти хоть куда, вот тогда и рождается International Auto Club. Самый худший выбор – это ничего не делать. Лучше сделать и пожалеть, чем не делать и потом жалеть об этом. Успеха реально добивается тех, кто преодолевает какие-то трудности. Скажите, пожалуйста, вот у нас сидят сейчас в зале много-много миллионеров, которые заработали не 1 миллион в клубе. Эти люди чаще всего приходили сюда, ну знаете, с таким багажом кредитов, долгов, неудач.
и за какие-то короткое время все возвращали, все зарабатывали. Ну вот скажите, пожалуйста, верили эти люди в то, что они все равно добьются, сделают свой успех, свой доход? А если бы не верили, у них точно не получилось бы ничего. То есть обязательно на пути к изменениям всегда происходят какие-то препятствия. Человеку приходится что-то новое изучать, что-то новое делать. Это всегда трудно и тяжело. Приходится новому учиться. Приходишь в новую компанию, там все по-другому. Для многих из вас, которые впервые знакомятся с нашей компанией, вот такое сразу такое облако непонятно всего, пыль, дым, там, туман какой-то. Ничего не понятно. Так это? Но в процессе обучения, шаг за шагом, да еще рядом с опытными наставниками, вы постепенно понимаете, как все устроено, и можете получить все, что вы хотите, любые бизнес-навыки и помощь от наших партнеров, от нашего клуба. Не бойтесь препятствий, не бойтесь трудностей, идите дальше. У вас есть поддержка нашей команды, ваших наставников, нашей системы, и вот теперь еще и такого широкого спектра иностранных участников, которые точно нам помогут. Причем самое интересное, сюда приходят много людей, которых можно разделить на две части. Первая часть людей, которые говорят, мне ничего не надо, я и так все знаю, и побежал в народ. Ну и потом шишек набил. Вторые умники, которые говорят, я буду учиться, я хочу все знать. Самое интересное, эти вот умники, которые хотят учиться, они учатся год, два, три, они также и в жизни заканчивают один институт, второй, третий. Так вот есть такое выражение, знать и не делать, это все равно, что не знать. Конечно, учиться надо. Но на первом месте у нас всегда это некий опыт. Любое знание подкреплять своим опытом. Поэтому прежде чем перейти к новому какому-то знанию, вы должны понимать, чего вы не знаете, чтобы учиться дальше. Знания настолько обширны в мире, знаний столько много, что в маленькой области, ну, например, офтальмология – это маленькая узкая дисциплина в медицине, а знания там бесконечны. Если бы офтальмолог не практиковался бы, а только бы учился, он бы никогда не стал бы настоящим врачом. Знания без опыта ничего не дают. Деньгами можно решить все проблемы, кроме бедности, дорогие друзья. Бедный человек – это тот, кто потерял свои мечты и веру, а не тот, у кого нет денег. Мы получаем ровно столько, с чего мы стоим. Поэтому я сейчас хочу перейти к главной моей теме. Это была философия, а теперь тема, которую мы исповедуем внутри клуба и почему у нас так хорошо получается. Прежде всего, смотрите, критерии успешного бизнеса, они многогранные, эти критерии. Вот много что на сцене об этом говорили уже сегодня. Первое, с чего начинается, это идея бизнеса. Вот наша идея фундаментальная в том, что мы объединили людей. Главный продукт нашей компании – это наше единство, наше объединение. Есть поговорка очень хорошая русская: «Один в поле не воин». Знаете почему? Суть и соль нашей команды, нашей работы, и это кредо нашей компании. Мы собираем самых лучших специалистов из разных отраслей, собираем в кучу, и они тогда генерируют что-то уникальное, что-то необычное, что-то новое. Вот сейчас я уверен, объединившись с блокчейн Швейцарии вместе с Мюллером, вместе с Чувенбо, вместе с корейцами, мы создадим такую бомбу, которой нет равных в мире. Следующее. Мир настолько сейчас разнообразен с продуктовой линейкой, и чаще всего некие корпорации придумывают то, что человеку сильно-то и не нужно. Но они начинают раскручивать это, и люди начинают покупать, и потом эти вещи болтаются, а это потерянные деньги из твоего бюджета, которые могут быть инвестированы, о чем говорит Ричард Деллендорф, и могли бы принести тебе супердоходы, и тебе эти безделушки бы не нужны. Пошарьтесь у себя на балконе, в комоде, в чулане, и посмотрите, сколько вещей ненужных у вас там лежит. Это все выброшенные ваши миллионы в долларах, которые могли бы принести вам на инвестициях. Поэтому продукт должен быть такой, что выполняет самые базовые желания человека, и вы не напрягали бы людей, люди бы сами покупали, тогда это было бы супер. Вот поэтому мы пошли по пути объединения людей, и прежде всего, смотрите, у каждого из вас есть бюджет в семье. Бюджет, сколько денег пришло, сколько ушло. Первое, с чего мы начинаем, с базовой потребности, одна из основных наших направлений – это обучение. И финансовая грамотность – это номер один, с чего нужно начинать, потому что, извините, не только русские, но многие в мире тратят все, что зарабатывают. Нужно научиться правильному планированию своих расходов и тратить меньше на те же нужды, но меньше тратить, а остаток денег, который у тебя остается, на инвестиции.
Следующее, чему нужно научить людей, это правильному инвестированию. Если ты управляешь своими инвестициями, ты держишь под контролем. Если нет, ты можешь их потерять. Поэтому прежде всего в нашей компании мы будем создавать такие портфели инвестиций, которые абсолютно надежные, которые мы контролируем, которыми мы управляем. И следующее, самое важное, чему мы учим в нашей компании, это приумножать свой семейный доход. Из разных источников. Первое – это из инвестиций, второе – от бизнеса. Поэтому продукт нашей компании уникальный, дает возможность любому человеку, даже не занимаясь конкретно бизнесом, получать доход, по крайней мере, на инвестициях, и экономить, и грамотно регулировать свои расходы семейного бюджета. Ну а самое главное, вот все это построено на блокчейн-технологиях. Емкость рынка, на который мы опираемся. Вы знаете, вот у меня в руке кликер. Вот представьте себе, если бы наша организация продавала бы кликеры, мы бы сильно были богатыми? Почему нет? А кому они нужны? Ну вот одному человеку на сцене. В городе Сочи, может быть, 10 нужно, но сотни людей. И все. Я один раз купил, и, скорее всего, на всю жизнь. Понятно, да? Нужно заниматься тем, на чем можно охватить практически весь мир. Вот то, что мы предлагаем, нужно в каждую семью. У нас 7 миллиардов населения на планете. Это практически 2 миллиарда семей. Вот наша емкость рынка. Конкурентность. Вот обратите внимание, если ты объединяешь умных, креативных людей, разработчиков, те, что делают то, что никто до этого не делал, и причем с разных узелков, ручейков сливается все это в единую реку, представляете, какие продукты можно сделать? Это можно сделать то, что не появится еще 5 и 10 лет. А на рынке современных IT-технологий скорость вообще не то, что год за 10, а за год, как 50 лет обычной жизни, происходят такие события. Поэтому если мы что-то сделали в нашей организации, что опережает всех на год, на два, мы ушли вперед на сотни лет. Почему мы еще не боимся конкуренции? Наша модель управленческая и то, что зашито в нашем проекте, это невозможно сделать никому, потому что первое, что нужно сделать, это отдать власть людям, а второе нужно что сделать, это отдать все деньги людям. Этого никто никогда не сделает, кроме безбашенных русских. Именно поэтому мы есть народная компания, поэтому мы вне конкуренции. Эффективность. Наш маркетинг-план, наша партнерская программа предусматривает очень высокую доходность внутри некоммерческой организации. Вдумайтесь, мы не коммерческая организация, поэтому мы лишнего не отдаем никому, даже государству. Я не боюсь этого слова. Мы по закону работаем. Мы лучше отдадим это все людям. Именно поэтому эффективность нашей бизнес-модели максимальная, которую можно только придумать в этой системе. Если даже захотеть сделать то, что сделали мы, это трудно сделать. Нужно захотеть сделать такую эффективную модель, еще и отдать столько. Мы вчера проводили отчетность нашего кооператива, нашего клуба. И я сказал, что мы уже отдали людям в виде заработной платы, в виде бизнеса 92% всех денег компании. 92,8%. Эффективность максимальная этого бизнеса. А если учесть, что еще предстоит нам сделать с помощью Швейцарии, Китая, Кореи и других стран, Америки, то представьте себе, насколько эффективнее можно сделать бизнес, когда мы подключим буквально десятки, сотни стран в мире. Потому что вот объединяя наши технологии и возможности, вместе сообща дело, это и есть международная кооперация. Эффективность нашего проекта будет настолько колоссальна, насколько позволяет наша фантазия. Стабильность. Что дает стабильность? Скажите, пожалуйста, поднимите руку, кто ощущает себя частью команды, частью системы и хозяином нашей компании? Поднимите руки. Посмотрите все, внимательно посмотрите. Это хозяева здесь сидят. Почему? Да потому что настолько это на душе вот лежит, греет, настолько понимают, что это их проект, настолько они реально имеют власть в регионах, везде, настолько народный проект, это дает стабильность. Когда меня спросили, а когда закроется автоклуб? Я говорю, не понял, это как? Ну, все развалится, все разлетится. Я говорю, это нужно пересажать, перестрелять, перевешать всех 75 тысяч человек и 500 тысяч пользователей. Это практически невозможно. Невозможно это сделать. Потому что не будет меня, не будет Евгения, будет и Ричард Деллендорф, будет Свен Мюллер, будет Чивен Бо, будет Николаева Наталья, будет у нас Семенова семья. Все равно совет будет, все равно клуб будет жить. Эта организация не вечная, поверьте, даже земля не вечная.
Но вот, знаете, наши внуки и правнуки будут гордиться то, что мы создали. Мне уже 62 года. И у меня много в жизни, что изменилось в моей философии в жизненной. Я раньше как-то зарабатывал деньги, что-то старался, что-то стремился к чему-то. А потом в один момент понял, что, оказывается, в жизни деньги имеют минимальное значение. Это только чтобы комфорт получать в жизни. А на самом деле ценность в другом. Зачем мы приходим в этот мир? Скажите, пожалуйста. Оставить свой след. Вспомните, сколько людей отдавали жизнь, чтобы их помнили. Давайте вспомним знаменитый фильм «Троя». Помните такое? Ахиллес пришел к своей матери, она колдунья, и говорит, а он даже вопросы не задал, она сразу говорит в лоб: я знаю, зачем ты пришел ко мне. Ты идешь на войну. Я скажу тебе, сынок, как тебе поступить, а ты выбирай сам. Ты останешься здесь и не пойдешь на войну. У тебя будет замечательная семья, любящая жена, у тебя будут дети. Ты проживешь счастливую, долгую жизнь. Но ты умрешь. Твои внуки тебя еще будут помнить, и на этом все. Если ты пойдешь на войну, у тебя не будет ни жены, ни детей, ни потомства. Но твое имя останется в веках. Что сделал Ахиллес? Пошел и погиб. И мы знаем, целые легенды про него слагают. Понимаете? А сколько вообще людей отдавали жизнь, чтобы что-то великое сделать? Вот поэтому наша жизнь, это в песне очень хорошая, это миг между прошлым и будущим. Вот этот самый миг, да, промелькнуло и все. Но именно он наживается жизнью. Наше дело, наша компания A-Unite, наша компания A-Unite Group, это дело всей моей жизни. Мы ночами не спим, мы летим на край света. Вы знаете, бывает настолько тяжело, приезжаешь домой, плюхаешься в постель, сутки спишь, отсыпаешься. Но тебе во сне снится наша родная компания. И ты просыпаешься и быстро строчишь, что ты увидел во сне. Представляете, как круто? Я желаю вам такого же счастья. Гибкость. Но, ребята, в любом бизнесе, понимаете, мир меняется стремительно, настолько быстро, и настолько быстро реагирует наша компания. У нас столько сейчас в запасе проектов, вы себе не представляете. Мы сейчас разрабатываем нашу квартирную программу. Я не говорю, если мы ее сделаем, мы ее точно сделаем. Вопрос, когда? Но по нашим планам летом она точно сформируется, летом, потому что требуется юридическая проработка. Мы уже сказали, что будут подопытные кролики в виде совета, которые на своей шкуре испытают, как это все работает, а потом мы запускаем все это дело в массы. Но вы знаете, мы не хотим делать а-ля улюк, то, что есть у других, то, что не очень нужно людям, и чаще всего это завуалированная ипотека, которая очень дорого людям обходится. Нам это не интересно. Мы хотим сделать продукт действительно народный, который будет просто людям пользу нести, вы будете радоваться, кричать на все направо-налево и подключите в наши сотни тысяч, миллионы человек в наши ряды. А мы этот проект распространим и на Китай, и на бедную маленькую Швейцарию, которая 300 на 200 километров всего, а внутри у нее сплошные горы, ледники и озера, там жить-то негде. Я просто удивляюсь, как они создали такую мощнейшую империю, как Швейцария. Поэтому проектов у нас, задумок очень много. Еще гордость за то, что вот наша команда единомышленников каждый раз генерирует новые идеи. У нас сейчас пришел сюда замечательный наш генератор, новый генератор идей, Сергей, он тут маленько загрустил. Огромный опыт запуска обменников и терминалов по оплате услуг и так далее, и так далее. Этот проект пошел из Барнаула, из Сибири, и теперь он кочует по всему миру, представляете? И теперь этот человек, Сергей, нам разрабатывает новую банковскую услугу, по сути, народный банк создаем. Это вообще технология, которой равной нет в мире. Короче, вот таких вот предложений крутых у нас столько, что я сейчас боюсь даже вас перегружать новой информацией. Вот гибкость – это номер один у нас. Следующее – безопасность, о чем я говорил на первом месте. Безопасность номер один, и все факторы риска, которые возникают, мы всегда их рассматриваем. И когда у нас спрашивают, ну а если вот это с вами случится? Я говорю, вы не представляете, мы уже все проработали, и многие минусы, которые возможны на нашем пути, мы их перевели в плюсы. Знаете анекдот, что такое плюс, говорит Никулин? Это перечеркнутый минус. Знаете, да, об этом? Вот мы взяли, перевели в плюсы. Конечно, есть факторы, которые могут нанести ущерб, которые могут повлиять как-то на нас. Но вот практически трудно себе представить, что может нам помешать на нашем большом великом пути. Ну и, конечно же,
Мы стараемся объединять сюда лучших людей, лучших профессионалов. Вот вчера Никита говорил, Евгений говорил, как мы работаем с нашей командой. Если кто-то не тянет среди тех людей, кого мы нанимаем на работу, мы их не переучиваем и не воспитываем, мы просто убираем. Если я звоню в 3-4 часа утра в Барнаул, это по барнаульскому времени, где все уже спят, в службу техподдержки, специально. Вот вдруг у меня такое время, что я прилетел откуда-то из командировки, время 3-4 часа, я думаю, так я позвоню в службу техподдержки. Знаете телефон какой? 8 800 234 60 64. И если мне в течение 1 секунды не отвечают, я уже ставлю себе на заметку в черный список, узнаю, кто там в это время дежурил. А если отвечают, и я не чувствую улыбку на том конце, то, скорее всего, человек будет уволен. Понимаете? Поэтому у нас профессиональнейшая команда. Молодые, креативные, доброжелательные. У них в крови доброжелательность. Вы видели нашего, знаете все нашего Никиту Никитина, который возглавляет вот это все структурное подразделение технической поддержки. Но это человек, его даже трудно вывести из себя. Для нас вот качества вот эти, это наиболее важны. На первом месте профессионализм, второе, как относится к людям. Ну, я про фактор риска уже рассказал, но, в общем-то, я все уже сказал, чем мы занимаемся, на что обращаем внимание. Поэтому, если вы хотите иметь безопасный бизнес, без вложений, без рисков, это A-Unite Group, дорогие друзья. Спасибо.